Будь ласка, результат вашого марафону, де він встановлений, якою була траса і з чим сьогодні займається Дмитро Вороновський. Перед <гуміло> всего хочу приветствувати всіх учасників завтрашних соревнований. Спасибо <гуміло> большое, що ви посетили наш славний. Бор Белоцерковь, да? э, наше соревнование ну, по имеет большую историю. Уже избегают, с 89-го года здесь бежали великие с 1987 -го года, в 89-м был прикос Советского Союза установлен здесь есть, И имеет главную историю соревнования, потому что здесь бежали великие бегуны советские, и Люба Клочко здесь бежала, и Бославский, и Буханов. Если кто помнит, таких бывших советских э, все они здесь выступали. Почему? и все показывали высокие результаты здесь. То есть, как бы, имеем здесь большую историю в соревнования, То есть, нельзя сказать, что, как бы, ничего появились они, и не вы... Вам выразить э, благодарность, что вы станете частичной истории этих соревнований, потому что вы можете записать себя в актив, потому что вы участвовали на таких соревнованиях, где участвовали величайшие советские марафонцы. Э, что касается моего результата, он был показан в 2006 году в Японии э, 2.07.15, он э, до сегодняшнего дня считается Рекордом Украины он считается седьмым результатом в истории европейской легкой в марафоне. Ну и что можно сказать? Я могу как бы Я не знаю. Ну единственное сказать, что путь марафонцев, это он нелегкий, и те, кто стал на этот путь, они должны понимать, что... себя, ну, как осознавать то, что вы, если вы отдали этому виду спорта себя, вы должны понимать, что вы должны, если вы идете уже этим путем каждый себе ставит любые цели там какой-то кто там три часа поменять кто поменять там два часа 50 минут там кто-то 230 кто-то 220 то есть ну в любом случае вы должны понимать что вы должны ему полностью отдаваться то есть марафон не любит э, каких-то там послаблений со стороны себя сегодня не хочу сегодня хочу а сегодня не пойду а может пойду и если так к себе относиться в любом случае за это то есть вы должны понимать для чего вы это делаете для чего вы выходите бегать и для чего вы выходите вообще на старт этой дистанции потому что это, это не такая простая дистанция как многие может показаться то есть он как говорится, послабление ну, не прощает в первую очередь по отношению к себе а что касается какие что сейчас я делаю не буду вдаваться в какие-то там подробности. Я сейчас залечил свои все болячки, потому что я уже 22 года в профессиональном спорте. И каждый человек... Машина 22 года ломается. А не только люди могут ломаться. То есть сейчас я залечил свои все болячки и сейчас готовлюсь к следующему альфону. И желаю вам только... чтобы 20 лет тоже действительно отдавались этому виду спорта и любили его. И, соответственно, он полюбит вас. Спасибо. Спасибо. Спасибо вам огромное.